Всем привет, ребята! Вы видели когда-то таких зверьков, которых звать киви? Они живут на краю карты. Это самый редкий моб, который может попасться в «Выживи 99 ночей в лесу». Когда их поставишь возле костра, то тебя не тронет злой олень. Ребята, напишите в комментариях, кто умеет их приручать, киви. Ну ладно, друзья, с вами я был Ice Dragon, всем пока!